О, какой гром! Ничего себе. Успеем, интересно, поесть? Ух, наконец-то дошли. О, смотри, Какой классный красивый. водопад. И воды много. Тент поставили. Можно немножко искупаться, да? Жарко. Да.
Таких же? Таких же. Подавай той стороной, Дим. Ага. Так, ломай, Дим. Сейчас я вначале здесь сломаю. Давай. Подожди. Вот. Я вначале здесь Давай. это зацеплю, а потом ты там сломаешь. Тихо, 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 тихо. Тихо. Так, камни будем носить. Здесь выравниваем стол. Тогда эти листья убираем. В сторону немножко уберем их. Лагерь какой построили. Я думаю, что поплаваем, да будем фрукты кушать, да? Дима, пойдем резать фрукты. Пошли.
Красиво. Вот попробуй. И манго тебе дам. Манго попробуй, очень сладкий. Вот это вкусно. Хорошо здесь у костра, да? Тепло. Ну, тепло, ну, да? Место такое интересное. Наверное, готово уже. О, какой гром! Ничего себе. Успеем, интересно, поесть? М, Вкусные? Да. Откройте мне тоже. Кушал под дождем? Нет. В джунглях. А он сейчас пройдет. Дождь, если усилится, Мгм. надо будет под навес туда залезть. Да. Посидим. Поверь. Гром-то какой. Слышишь? Мгм. Горячая. Никто не знал, что будет дождь.
Чуть не упала.